Итак, друзья, поприходили посылочки из Китая, из Украины. Приехал вот такой вот помогайчик желтенький. Ну и как вы уже поняли из картинки, мы будем делать небольшой циклон для того, чтобы не засорять пакеты, не вылетать в трубу на пакетах из этого товарища. Значит, процесс пока мы изготовления записать не сможем, но здесь, я думаю, будет понятно. Надо будет прикрутить и загерметизировать вот это вот дело, флянчик, прорезать отверстие в ведерке. Ну и, в принципе, потом уже испытать, попробовать, как это дело будет выглядеть. Смотрим, в мастерской будет чище. Помогать в сверлении нам будут, конечно же, короночки из Китая. Нам необходимо просверлить 55 мм. Короночка у нас 53 мм. Ну, в общем-то, посмотрим, как это будет выглядеть. Тут у нас, конечно, металл не тройка, не шестерка, а где-то полторушечка, но тем не менее. Смотрим. Вот так вот это дело все получается. Все же не напильником. Значит, сделал я переходную такую пластинку, как усилитель. Вот. Из четверочки, для того, чтобы вот эта вот миллиметровка, она хорошо себя чувствовала. Ну и чтобы сам, в принципе, циклон не шатался на этой миллиметровке, чтобы оно было более устойчивое. Значит, тут у нас все хорошо. Ставим. Ну и видим, что если будет шататься, то только с ведром. Значит, сейчас я буду все это дело подключать. Вот. Ну и сниму видео, когда уже буду испытывать это все дело. Значит, сейчас посмотрим, что у нас там в середине. Здесь пусто. Ну и здесь пусто. Значит, установил я шлангу большего диаметра. Значит, потому что у нас сжимало ведро. Вот. Ну, сейчас соберем и все одним дублем. И одним дублем покажем, как это все дело делается. Значит, в роли мусора у нас будет пепел, ну и обыкновенный гаражный мусор. Смотрим. Значит, ну и включаем. Вот здесь поснимаешь, хорошо, что это видно. Я думаю, надо будет немного усилить ведро внутри, чтобы его не хлопало. Значит так, сразу смотрим сюда, пылесос. Смотрим. Но это был пепел. Немножечко есть самого мелкого. Ну и посмотрим сейчас. Я думаю, понятно.
весь мусор у нас остался вот здесь. Повторяйте, друзья, все у вас получится.